Камхо Макскво, колеса будущего. Это умные колеса, которые сами подстраиваются к погодным условиям и к дорожному покрытию. Главный фокус новых колес заключается в их универсальности. Первая и наиболее важная особенность Камхо Макскво заключается в том, что необходимость смены покрышек в каждом сезоне просто отпадает. Колеса должны будут в автоматическом режиме подстраиваться под условия дорожного покрытия, опираясь при этом на данные, полученные в результате собственного анализа. Любопытной особенностью являются всевозможные дополнительные функции. Одна из них – возможность расширения или сужения самих колес по команде водителя. Очень полезным это будет, например, при езде по снегу или грязи. Кроме этого, эти колеса смогут выпускать шипы для лучшего сцепления с поверхностью. Проткнуть каким-либо предметом умное колесо будет чрезвычайно сложно. Весить это колесо будет около 12 кг. В каждом колесе будет работать небольшой электродвигатель с парой аккумуляторов. Создаваться колеса будут из передовых композитных материалов. Проблема этих колес в том, что их не на все автомобили можно будет установить, а только на новые современные. Кто знает, возможно, в будущем именно такие колеса будут на каждом из транспортных средств.